Всем привет, с вами снова Love Sister, и мы играем, я играю в Adopt Entries, короче, там какое-то название, в заголовке оно будет. Это Roblox, тут кто-то общается, я не знаю английский. Оу, но интересно выглядит. Ну ладно, сейчас не об этом. Тут куча разных домиков. Самый дорогой вот этот, но мне он не нравится. К тому же тут девочка маленькая и какая-то девочка, которая просто не знает, как менять скин. Ладно, сейчас мы должны пойти и по-быстрому купить дом. Хоть бы она его не успела купить. Поэтому я ускоряюсь, нажимаю на эту вот кнопочку. Но, как вы поняли, машина дает быстрее, потому что физические силы против автомобиля не равны. Ну, хоть бы она просто каталась. На это мы надеемся. О, нет, еще и позднеет. Это вообще прекрасно. Супер прекрасно. Итак, прыг. И, да, есть. О, нет, и мне еще нужно help me, please. Да, спасибо. Yes, run. Ура, это теперь мой дом. И я его заберу. Прекрасно. Да. Делаем рум-тур. Если приходим, мы видим большой телевизор. И белый диванчик. Можем поесть пиццу там. Да. Все у нас прекрасно. Тут у нас кухонька, холодильник, плита, раковина, полочки разные. Здесь у меня компьютер, где я монтирую видео. Ага, монтирую. Я их не монтирую. Ну ладно. Тут у нас вот такая вот ванночка. И когда мы заходим, бац, вода включается. Почему-то, когда я только вижу. Тут у меня раковина, туалет. Понятно, это все жизненно нам необходимо. Тут какая-то лавочка. Наверное, где переодеваться. Но это такая вот закрученная лестница, которая ведет на второй этаж. Тут у меня вот такая вот тумбочка, окно у нас. Такая вот полочка с цветочками, такая вот кроватка и еще балкон. Дом, и теперь мне. Я прям так сейчас и бухну спать. Ну, а когда будет утро, вы уже будете видеть меня просыпающееся утро. Поэтому всем спокойной ночи. Все, уже утро, 4 часов утра. Мне уже пора собираться, как тут время летит у нас очень быстро, а я собираюсь очень долго. Пойдемте умоемся. Да. Все, сходили в туалет. Еще нужно переодеться, это самая трудная часть, поэтому нужно тут вставать в 4 часов утра. Да. Ё-моё. Нужно все делать очень быстро. Да, не знаю, выглядело ужасно. Но мне сейчас не до смеха. Наденем вот такую вот радужную накидочку. И побежали в школу. Потому что уже 5 часов утра. А еще нужно дом открыть. И все. Открываем дом. Да, вот только 6 часов утра. Солнце вот только поднимается, можно так сказать. А я уже со всех ног, как сумасшедшая, бегу в школу. Да. Да, я одета очень смешно. Я просто загорела немножко. Да, немножко. Многие считают, что ничего не загорала. Тут уже чей-то рядом дом. Но мне нельзя опаздывать. Уже 7 часов утра. Понимаете, если вы тут встанете в 7 часов утра, вы просто опоздаете. Считается, что типа дети сюда должны ходить. Но нет, сюда и ходят и подростки. Поэтому
все норм. А чтобы это нужно телефон. А там я вижу чью-то машину. Так. Ой, блин, сейчас же урок скоро. Ну, вообще-то еще целых полчаса. Ну, уже 8. Короче, мне уже нужно подниматься наверх. Да, почему я этого не сделала раньше? 10 минут. Фух. Садимся. Все. Теперь у меня урок идет. Надеюсь, что пока будет конец. Итак, ребят, школа уже у меня закончилась. Там у одной девочки дополнительные. Машина, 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 машина. Машина! Отстань, моя машина, моя машина. Я не могу сесть за руль. Отдайте мне мою машину. Дайте мне машину. И это не моя машина. Я не могу сесть в машину. Неужели она не пропадет? Я не знаю, мне кажется, она сейчас пропадет. Да нет, вроде не пропадает. Ой, эта девочка уже обогнала, пока я там сиделась. Да, вот еще занимайте, мои дорогие подписчики. Кстати, да, видео у нас будет тут длиться 11-12 минут, не больше. Да, я как всегда забываю, что я запираю дом. Ну, пока что мы его откроем. Можем пока что закрыть. И переоденемся. И давайте я сейчас переоденусь и уже одетый вам покажу. Да, ребят, вот так вот я оделась. Уже можно пойти как бы прогуляться. Да, я закрыла точно дом, поэтому нужно нам его открыть и закрыть. Все, прекрасно. Теперь я могу пройти прогуляться. Денег у меня мало, и машину я себе купить не могу. Логично, я даже съел не могу. Такая вот и бедная. Зачем куда-то идти, когда у меня тут есть рядом с домом секретный проход? Да, я прям как песок, честно. Это не просто лодка, это телепорт. Бац, и где я уже? И поэтому я уже вот тут где. Тут вот такая вот девочка какая-то очень высокого роста. По-тихому, по-тихому. У меня будет машина. Рано радуюсь. Господи, какая... Да, тут можно еще быть питомцами. Это вот тут вот. Да, я решила, что я, пожалуй, закрою. Вот все уже на машинах ездят. Это машина моя. Девочка решила... не очень люблю неопытных водителей. Тут двяшка. Ну что, им разве... Ну что, им и так, им одной будет достаточно. Итак, выезжаем. Да, я очень опытный водитель. Девочка, неудобно, если честно, машинами управлять. Я теперь понимаю, почему я не покупаю себе... Да вот как-то развернуться, ё. Чё ты... Куда ты поставила свою машину? Господи, я лучше побыстрее от тебя доеду. Господи, я лучше в телепорт пойду, честно. Все, стоп, кто в него зайдет, если он закрыт? И просто мне нужно спешить. Ведь завтра как бы школа, все дела, еще надо домашку сделать, да. Это мой ник. Да, я знаю, получилось плохое слово. Я просто БСД перепутала. Отлично.
И сейчас мы будем смотреть, как вы увидите, как выглядит мой вечер. И я сейчас быстро переоденусь. Так, вот так вот я переоделась. Так я обычно выгляжу вечером. Сейчас мне надо сделать домашку. Да, у меня она на компьютере. Да, классная школа. Да, кстати, я домашки мне задали немного. Вот тут кого-то пати, но я не пойду, не могу. Тут у меня разные ручки, линейки, карандаши, цветные. Здесь у меня учебники, а тут тетрадки. То есть тут все для школы. И иногда тут для вас снимаю видео разные. И вот так вот я вечером сижу, иногда возьму себе сделать чай. Сейчас я иду мыться. И всем вам приятное время суток. В данное время я иду спать. Поэтому всем пока!